Здравствуйте, дорогие друзья! Приветствую вас на канале Мир, природа, жизнь. Сегодня за ночь у нас выпало очень много снега, что, кстати, ничего не предвещало. И мы решили поехать в лес на лыжах. Итак, ребята, вперед! Поедем с вами кататься. Вот так в лесу. Тихо, красиво, спокойно. И идем по такому снегу. Классно. Снежок свеженький, падал целую ночь. Смотрите. Отлично. 0 градусов, мороза практически нет. Кстати, не видно следов животных никаких. Только птиц. Елочки. Смотрите, какие елочки. Прям укутанные полностью снегом стоят. Причудливых форм. Точно предновогодние. А вот там вот скворечник, видите, висит. 0 градусов, конечно, снежка много. Смотрите, как водичка, она вроде и замерзла. Вот. То есть льда практически нет. А снега очень много. Вот еще елочка красавица. Смотрите, какая нарядная стоит. Прям сказка. Сейчас могу больше работать. Ребят, смотрите, снег до того липкий, что вот как налипает на лыжи, его практически невозможно очистить. Тяжеловато прям идти. Решили сделать привал вот здесь. Сейчас разведем костер и будем жарить кусочки сала с хлебушком. Вот такая красота. Но мороза нет, мороз нулевой. Вон оттуда мы пришли. Ну все. А дрова какие нужны? Толстые, да? А, сейчас пойдем искать дрова. Так, ну эти, наверное, не знаю. А заснеженные пойдут дрова? Конечно. Ну, вот такие веточки. Будем искать сейчас. Что, идем искать дровишки. Так, посмотрим, что у нас здесь есть. Можно. Вот это отлично, да? Ну, держи. А сюда положим сейчас. Для будущего костра. Сюда будем складывать. Валежник можно собирать, поэтому будем собирать. О, тоже хорошая. На. Так, наверное, целое деревце. Вот это, наверное, сухие веточки. Да. О, красота.
Вот здесь вот классные ветки. Сейчас мы их возьмем, передадим человеку, который будет костер разводить. На. Я думаю, хватит. Хватит, да? Ну, раз говорят, хватит, значит, надо еще позапасать. И мне тоже сильно большая пошла. Так. Что тут еще маленькая? Много бурелома. Вот там вот везде вообще. Один бурелом. Вон сколько лежит больших. Попробуем еще такую веточку сломать. О! Такая еще пойдет. Но останется маленьких еще найти наружу. Будет хорошо. Надо еще, наверное, маленьких насобирать, да? Так разобьешь. Будем разжигать горелкой, поэтому, может, у нас получится разжечь. Ну, вот такой вот, видите? Костерок будем небольшой делать. А сало жарится тоже, когда разожгется, да? Ну да, когда гость. Ну, не знаю, может, еще какой валежник нужен. Помельче. Так. Вот это большое бревно не будешь брать? Тут еще маленькие много. Побольше маленьких веточек. Вот мороза нет, а они мокроватые, да? Мокроватые, друзья, ветки. Потому что мороза нет. Вот. А надо еще палочки для этого, для сала, да, получается? Ну что, будем разжигать уже или нет еще? Ну вот еще тут пара веточек. И будем разжигать. Распаливаем костер горелку. Наверное, уже горит, да? Нужно зажечь, потому что влажно. Разожгли. Сейчас ждем, пока разгорится. И будем уже жарить сальце с хлебушком. Такой маленький походный костер. Дрова очень сырые, поэтому медленно, видите, как горит тяжело. Но главное, что тепло от него идет. Разгорается очень медленно. Может, травки сухой подбросить. Так, вот наш костер уже догорает. Пожарили мы сальце. Вот оно какое получилось. Уже доедаем его. Вот, друзья. Ну, сейчас доедим и поедем дальше на лыжах. Уже, наверное, назад поедем или поедем еще кататься? Поедем вперед, может, выйдем на нашу дорогу. Ну, еще немножко проедем вперед по лесной дорожке, а потом уже поедем назад. Вот, друзья, угощайтесь. Вот. Да. Ну вот, продолжаем мы свой путь. Дорога лесная бесконечна. Смотрите, никто здесь вот еще перед нами не катался.
сами лыжню первую покладываем. Ну, может, еще кто-то приедет. Хотя, честно говоря, навряд ли. Вот такая здесь красота. Надо перейти посередине дороги. Ой, идешь и проваливаешься. Да. Тут пешочком. Снежок белоснежный. Прям вообще. Видите, здесь много травы или все посередине прям дороги, поэтому такой путь. Ну ничего, там вот дальше получше будет. Можно будет ехать. О, снег пошел. Солнышка нету, а снег пошел. Ну вообще красота. Тоже идем по незнакомой дороге. Но назад легко возвращаться, потому что лыжня, если не засыпана, по ней там и путь найдем. Вот вышли мы на перекресток. Сейчас будем поворачивать туда. И там уже к выходу ближе. Посмотрите, какой снежок пошел. Вот такая сегодня получилась прогулочка лыжная. Кажется, и морозец берется. Будем надеяться, что он будет крепчать, снег будет падать. А вам, друзья, желаю крепкого зимнего здоровья. Пока-пока.